действительно, как Марина сказала, у кого есть сердце, это хорошо. А хорошо, если оно еще не хочет покоя, хочет работать, хочет стучать, да, потому что если сердце остановилось, да, то уже, конечно, это не есть хорошо. Вообще от сердечно-сосудистых заболеваний умирает больше всего народу. Это по данным ВОЗ. И когда умирали люди от коронавируса, они умирали не столько от этого вируса, сколько от тех побочных заболеваний, которые они имеют. То есть, и опять же, по данным статистики, что от коронавируса умирали больше всего людей, у кого сердечно-сосудистые заболевания. Онкология на 4-м месте, сердечно-сосудистые на 1-м месте. И самое главное и самое обидное то, что сейчас заболевание сердечно-сосудистой системы очень омолодилось. Сейчас мужчины 35 лет уже многие имеют заболевание сердца. Ну, потому что молодежь они мало задумываются о своем здоровье. Да? Они бегут, они торопятся, им надо жить, им надо строить дома, им надо покупать машины, что-то, растить детей. Это мы с вами начинаем как-то думать, да, вот продлить нашу жизнь. А они вот скороспешные такие. Вообще сердце это такой орган, который переносит кровь, кислород во все ткани и органы. И именно от него зависит, получит ли ваша печень, ваш мозг, ваши суставы, кислород, который несет все питательные компоненты в органы, в ткани и так далее. И именно от сердца зависит, придет ли вовремя в мозг кровь, оголодает ли он или нет, получит ли он свою порцию. Вообще, какие сердечно-сосудистые заболевания знают? Ну, мы знаем атеросклероз, да, мы знаем тромбозы, ишемия, стенокардия. Это у нас с вами инфаркты, как много инфарктов сейчас у молодых людей. Это артериальное давление тоже относится к сердечно-сосудистым заболеваниям. Это инсульты, аритмия, это у нас кардиосклероз и сердечная астма. Но вообще, прежде чем разговаривать о сердечно-сосудистой системе, надо разобраться, что же по сосудам течет, да? Какая кровь течет, что она в себе несет. Такое слово вязкость крови, да? Многие знают, но мало задумываются. Когда один мужчина пришел, говорит, а что такое вообще вязкость крови? Как объяснить человеку, что такое вязкость крови? Я говорю, ну вот представь, есть очень жидкая кровь, да, это как, например, вишневый компотик, да, он хорошо будет течь по сосудам, но это тоже не есть хорошо, потому что все-таки жидкая кровь это тоже плохо, она не будет сворачиваться. Но когда вы попробуете через какую-то трубу, да, пропустить вишневое варенье, вряд ли оно потечет, да, точно так же и вязкая кровь. То есть она густая, она липкая, она жирная, и она плохо трется сосуды, то есть она застревает. А не дай бог еще, если в этих сосудах такое страшное слово, как холестерин. Да, многие мне говорят, холестерин это такая штука, сразу же садят на статины, стараются вот это вот убрать. Но холестерин действительно зависит от того, он может быть как другом, может быть врагом. Вот именно какой холестерин течет в вашей крови, зависит друг или враг. Вообще холестерин нужная вещь. Нам нельзя сразу убирать холестерин. Холестерин строит клетки мембран. Холестерин помогает синтезировать витамин D. Без него не будут синтезироваться желчные кислоты. Самое главное, без него не будут работать половые органы, не будут такие тестостерон и эстроген вырабатываться. Это очень важный показатель. Но он же становится сам вредным не просто так. Это зависит от того, вообще холестерин вырабатывает печень. 80% вырабатывает печень, и 20% холестерина мы с вами сами складываем. То есть вот неправильная пища, закинули туда. Если печень хорошо работает, она такая умница, она не будет 80% холестерина вырабатывать, она выработает меньше, чтобы сравнять. Но если есть у печени какие-то проблемы, она будет вырабатывать 80%, а вы закинули не 20%, а 40% холестерина, она не справляется. И что этот холестерин делает? Откладывается в стенки сосудов. Вообще,
нужно смотреть, когда вот говорят, ой, общий холестерин поднялся, это опасно. Надо смотреть все-таки не на общий холестерин. Нужно смотреть на липопротеиды высокой и низкой плотности. Почему? Это они важны. Что такое липиды низкой плотности? Это значит, эти липиды, этот холестерин состоит из большого количества жира и малого количества белка. Вот этот холестерин, раз он жирный, он прицепляется к вашим стенкам сосудов и оставляет бляшки. А высокой плотности он, наоборот, состоит из большого количества белка, из малого количества жира. И задача и у того нужен нам. Потому что плохой холестерин, он выводит холестерин из печени к нашим органам, а хороший должен его вернуть назад. Но так получается, что когда хорошего мало, а плохого много, получается то, что не срабатывает, не выводится плохой холестерин, и он оседает на стенке сосудов. И чем его больше, тем опаснее. Так вот, это и зависит, какой холестерин у вас находится. Но сразу холестерин, так сказать, понижать сразу по общему показателю нельзя. Еще такая есть интересная закономерность, когда у вас надо смотреть на липиды, вот это хороший и плохой холестерин. Если поднялся хороший холестерин, больше нормы, а плохой остался в норме, нельзя трогать этот холестерин, потому что в это время хороший холестерин начинает латать ваши сосуды и артерии. И если вы его понизите, этого не произойдет. Поэтому не общий показатель, когда поднялся и надо скорее скинуть холестерин, а надо именно посмотреть на вот эти липиды, липопротеины, что поднялось и почему поднялось. Вообще, когда много холестерина, когда кровь хорошая, когда сосуды хорошие, когда холестерина нет, да, кровь течет, хорошая такой, знаете, река, которая хороший поток у нее, хорошее русло, ничего не мешает, да, никаких там камней нет особых, да, и она течет красиво, плавно. Но когда есть холестерин, и он откладывается на сосудах, то уже кровь, а еще если кровь густая, она течет очень медленно, она не поставляет кислород вовремя, то есть головной мозг ждет в эту минуту кислород, ждет питательные компоненты, а оно вот из-за вязкости крови, из этого холестерина не течет так, как надо. И поэтому происходит то, что голодает наш организм. И такое еще есть тромбоз. Да? Это когда холестерина уже очень много, просвет для крови очень маленький, да еще и вязкая кровь. Вот она подошла к этому тромбозу, да, к этой горке холестерина. Пройти-то ей некуда, все, забито. Камень большой лежит, да, на речке, и вода что делает? Она поворачивает назад, а в этом случае, в случае тромбоза, она просто сгущается и не попадает, все, кровь не поступает в организм, не поступает в сердце, в сосуды, не поступает в легкие, происходит тромбоз, да. Есть у нас такое стенокардия, это тоже связано с тем, что это давящая такая боль в области сердца, она тоже связана с тем, что вот этот проток сужается очень быстро. Если, например, на 30% проток становится меньше, это называется умеренный стеноз, это еще кровь может поступить, да, может не так быстро, не так много, но она поступит. А если на 99% забит, то есть там вообще маленькая такая русло, да, для крови, конечно, уже туда ничего не поступает, и поэтому происходит смерть, да. Инфаркт – это когда у нас есть такая область в сердце миокард, когда тоже из-за того, что забиты сосуды холестерином, кровь поступает до этого тромба, да, и поворачивает назад. И миокард приходит инфаркт миокарда, да, то есть это очень важно вовремя заметить, да, потому что многие действительно не понимают, что у них болит сердце, потому что нам кажется, ой, сердце колет, да, может колоть не сердце, да, и не всегда сердце показывает, что вот эта боль в сердце, это может быть все что угодно, а не только сердце. Обязательно нужно следить за артериальным давлением, потому что это тоже заболевание сердечно-сосудистой системы, потому что повышенное давление приводит к тому, что особенно если у вас плохие сосуды, тонкие
они будут рваться, и будет разрыв, атеросклероз, инфаркт миокарда, инсульты. Это тоже связано с тем, что давление может вот на это повлиять. Поэтому за давлением, как за пониженным, так и за повышенным, нужно следить. Еще одно заболевание сердечно-сосудистое, это всем знакомый инсульт, наверное, да? Это когда мозг не голодает, не поступают в него питательные компоненты, и он разрушается, клетки отмирают. Он бывает двух видов. Это когда ишемический инсульт, это когда из-за вот этих бляшек, из-за плохих сосудов, из артерий кровь вовремя не поступила в какую-то часть головного мозга, клетки отмирают и получается инсульт. Но есть еще инсульт другого типа, называется кровоизлияние в мозг. Здесь уже сосуды могут быть чистые, сосуды могут быть без бляшек, без холестериновых, но сами сосуды до такой степени тонкие, до такой степени, что кровь просто проникает через эти стенки сосудов, то есть или разрываются, вот кровь хлынула, да, в этот сосуд, а он до такой степени тонкий, ломкий, порвалась и попала в головной мозг не туда, куда надо. Еще одно заболевание сердечно-сосудистое – это аритмия. Это когда сердце, ну, наверное, кардиограмму делали хоть раз все люди, да, когда на показатель вот этот график ровный, да, красивый, вот это говорит о том, что нормально работает сердце, но когда вот он скачет, то так, то сяк, да, то большая волна, то маленькая, это говорит о том, что аритмия. Это значит, сердце работает неправильно, оно работает не в том ритме, у каждого человека свой ритм сердца, и он должен соответствовать возрасту, он должен соответствовать вашему весу и так далее. И если сердце не справляется, происходит аритмия, это импульсы все, которые сердце же посылает импульсы в другие органы, импульсы работают неправильно, сердце ударяет неправильно, кровь поступает неправильно и происходит аритмия. Кардиосклероз – это тоже когда истончаются стенки сердца, и происходит то, что остается кровь, ударный объем маленький у сердца, и кровь остается, например, в левом желудочке. И это что значит? Поступать должна определенное количество крови, например, для сердца, для другого органа, а она остается часть вот в этом желудочке. Кровь пришла следующая, выбила эту кровь, которая осталось, так сказать, в левом желудочке, например, а остаток-то снова остался. И получается, что постоянно человек, вернее, человеческий организм недополучает нужного количества крови. Это приводит к тому, что мышечная ткань, которая заставляет сердце сжиматься, разжиматься, она становится дырчатая. И организм наш, он очень умный, он начнет латать ваше сердце. Каким образом? Вместо мышечной ткани, которая вот такая вот двигательная, начнет заменять соединительной тканью, а она не двигается. То есть вот она соединила и все, оно уже сердце не так сжимается, как положено. И сердечная астма, это не путать с бронхиальной астмой, это когда, когда в сердце остается кровь. Вообще, по данным врачей, ученых, 1/3 только можно помочь сердцу с помощью лекарств, какой-то терапии лекарственной, и 2/3 это когда вы меняете образ жизни, то есть это влияет на сердце. Каковы же причины сердечно-сосудистых заболеваний? Ну, во-первых, это наследственность, генетика, да, никто этого не может отменить. Это избыточный вес, это малоподвижный образ жизни, это не вредные привычки, это, опять же, если вы не следите за своим холестерином, да, это, как ни странно, патогенные микроорганизмы тоже влияют на то, что могут, ну, они везде у нас. Патогенные микробы, они же не только в ЖКТ, они везде, они и в мозге, они и в суставах, и везде. Это, как ни странно, прием лекарства. Многие лекарства приводят к тому, что, ну, мы же читаем, да, что противопоказания всегда написано на первом месте, что может быть на сердечно-сосудистые заболевания вызывать. Это стрессы, то есть когда вы стрессуете, это тоже приводит к тому, что могут возникнуть сердечно-сосудистые заболевания. И еще одна из важных причин возникновения сердечно-сосудистых заболеваний – это дефицит витаминов, минералов. Вот нам, вот, нутрициологам, да, Ирине Локтиной, нам важно вот именно это определить, да, какие дефициты есть у человека, потому что если у человека есть дефициты тех или иных витаминов и минералов, будут обязательно заболевания. Уже доказано, что когда
убираются дефициты, многие заболевания человек перестает ощущать. Потому что, вот знаете, как говорят, ну что, ну немножко витамина А не хватает, немножко витамина В не хватает, а сердцу вот это не хватает, тут не хватает, там не хватает, и это скапливается. А скапливаются мне иногда дефициты годами. Да, то есть люди, даже многие не знают, что у них дефициты, да, вот вялый, вот усталый, вот не хочется ничего делать, а подумать, что там может просто железа не хватает или цинка, люди мало об этом задумываются. И вот теперь я, конечно же, не могу не сказать про БАДы ИРСАК, потому что, да, мы занимаемся продвижением для себя, в первую очередь, да, БАДы ИРСАК, конечно, и продвигаем их другим людям, во-первых, не просто, чтобы здоровье улучшить, да, можно еще на этом и зарабатывать, потому что действительно наши БАДы не стыдно продвигать, предлагать, потому что они действительно качественные. Вообще для профилактики сердечно-сосудистых это рейша, например, потому что рейша это кровоснабжение, это вообще работа с сердечно-сосудистой системой. Это гинка белоба, она помогает при ишемии, для профилактики ишемии. Маточное молочко это стенокардия. Зверобой – это тромбы и бляшки, как профилактика, так и вот работа с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Это гутукола, профилактика инсульта, босфелия. Босфелия снижает воспаление во всем организме. Поэтому, когда мне говорят, так босфелия же это ведь костная система. Нет, босфелия это не костная система, это для всего. Это, конечно же, астрагал, потому что он снижает давление, и при ишемической болезни сердца тоже очень как профилактика. Как ни странно, клюква, да, многие тоже воспринимают клюкву как противопростудное заболевание, но клюква это та ягода, которая делает наши сосуды артерий эластичными. То есть если не эластичные сосуды артерий, то клюква в помощь. Это, конечно же, подорожник, который уменьшает нагрузку на сердце и на сосуды. Это куркума и имбирь, которые также защищают сосуды от истончения, которые могут привести к инсульту. Это артишок, который при аритмии. Лаванда, Марина, это не только вот для того, что ты говорила, это еще тахикардия, но лаванда это не масло, а вот наши как бы капсулы. Это пыльца, ишемия, тахикардия. Это эхиноцея от аритмии, хотя эхиноцея тоже многие воспринимают как противопростудная, но она и для сердечно-сосудистая. Но недавно, да, появился кокосовое масло. Тоже многие пугаются кокосового масла, но оно полезно, потому что это инфаркт ишемии. Черная бузина, если у вас одышка или аритмия, то это тоже в помощь. Новый БАД тоже экстракт ивы. Это шикарный БАД, да, мы знаем и любим крем его, да, но это уже капсулы ивы, то есть, как я говорю, работаем в комплексе, да, внутрь и наружу. Он помогает от тромбозов, то есть вот убирает тромбы, то есть это очень хорошее. Масло черного тмина, ну, вчера я рассказывала, была такая презентация, да, это вообще от всех заболеваний, кроме смерти. Это инфаркт миокарда. Ну и, конечно, наша любимая, мною, во всяком случае, кофе с мака цикорием. Цикорий тоже при тахикардии. БАДы при повышенном давлении. Это астрагал, гинка биоба, экстракт ивы, конский каштан, готукола, да. Это масло льна. Вообще, обратите внимание, это Ольга, царица маслов, скажет, что на масла надо обращать внимание, потому что они очень полезны, в том числе и для нашей сердечно-сосудистой системы. Это дуванчик, подорожник и масло черного тмина. При пониженном давлении, например, хорошо пыльца, эхиноцея, маточное молочко, но тут уже вот тимьян. То есть тимьян все-таки повышает давление. Это многие заметили, да, что это зверобой и женьшень. Ну и несколько продуктов питания для разжижения крови, то есть чтобы сделать ее менее вязкой. Это, конечно же, оливковое и льняное масло. У нас с вами и то есть, да, экстракт оливы, льняное масло. Это чеснок и лук. Кто-то сколько надо съедать лука и чеснока, если у человека еще аллергия на него или заболевание ЖКТ, то, конечно, лука с чесноком столько не съешь. Это какао и шоколад горький, да, у нас с вами есть шоколад отличный, который можно давать и детям, и взрослым. Это ягоды клюквы, черешни, и самое главное, кровь разжижает куркума с имбирем. То есть, вот если вы будете сами разбираться в этих БАДах и продвигать эти БАДы дальше, то вы и свое здоровье улучшите, здоровье своих близких, знакомых, и еще и будете зарабатывать. Спасибо.